Я сегодня у камина подвожу итоги дня. Ничего, что и в помине нет камина у меня. Нет камина, ну так что же? Есть фантазии, полет. Даже Бог того не может, что умеет рифмоплет. Даже Бог того не может, что умеет рифмоплет. Я камин воображений самострячу без труда. Запылают в нем поленья, скажет Бог, во это да. Эх, поэтская порода, вечно ей покоя нет. Подведу итоги года, да и всех прошедших лет. Подведу итоги года, да и всех прошедших лет. Все, что вытерпит бумага, я писал, не дуя в ус, и бродил в мозгу, как брага, популярным стать искус. Что написано на медне и в другие времена, это глупости и бредни, значит грош тому цена. Это глупости и бредни, значит грош тому цена. Только мне не хватит духа, чтобы, скажем, как Ван Гог, у себя отрезать ухо, или в общем, не дай бог. Лучше я хитрец чернильный, весь рифмованный помет, прямиком в огонь каминный, то-то пламя полыхнет. Прямиком в огонь каминный, то-то пламя полыхнет. Кто-то скажет извращенец, но пылай, огонь, пылай. Нынче я стихосожженец, типа Гоголь, Николай. Вот такая чертовщина и не ведает родня, как порою у камина подвожу итоги дня. Как порою у камина подвожу итоги дня.